Стучит, гремит, на пороге стоит. Давайте посмотрим, что в ближайшее время случится. Карта влюбленных. Карта влюбленных. Здесь мужчина, которого вы ждали. Мужчина, которого вы ждали, император. Сильная любовь. Это важный человек для вас в жизни. Это очень сильная любовь. И здесь, знаете, как будто у вас сорвалась или помолвка, или вот что-то такое. Отношения сорвались, вы были какой-то момент в одиночестве, очень сильно переживали. Но здесь ваша пара под защитой высших сил. Здесь дело к свадьбе, к венчанию, к чему-то такому. И мужчина на пороге. Вот именно для заключения. Но здесь, смотрите, заключение договоров, карта Иерофанта. Здесь венчание. Ну да, здесь мужчина пришел, чтобы работать над тем, чтобы вы смогли как бы повенчаться. Здесь какие-то острые моменты вы уже отработали. Чему-то мужчина этот научился, прошел какую-то трансформацию. Без вас было очень плохо. Хочет с вами семью, хочет с вами